кто часто болеет, у кого слабый иммунитет, для взрослых и детей. ЭПАМ 900 – это защита дыхательной системы, защита от вирусов и инфекций, защищает легкие, снимает воспаление. ЭПАМ семерочка идет противовирусный, способствует укреплению иммунной системы, помогает справляться организму с вирусами и бактериями. Корень на основе 16 дикорастущих трав Алтая и Сибири. При температуре мажем, при ангине ополаскиваем горло, делаем турунды в нос при насморке, при гайморите. Вообще корень заменяет пол аптечки, дает противовоспалительное действие, жаропонижающее действие, антимикробное. Ну и, конечно же, новамин. Новамин – это витамины А, Е, С, они нужны нашему организму как антиоксиданты. Это защита организма от простудных заболеваний, ну и не только. Вот такой вот наборчик для тех, кто часто болеет, у кого слабый иммунитет, у кого часто болеют дети.